в лес. Самое главное, я могу их захватить и сделать их своими рабами. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, кажется, мы забыли Рерити взять. Что-то мне чувствуется неладно. Я сейчас сбегаю за Рерити. Вы сделаете привал здесь, понятно? Да, конечно. Я все устрою. Я же королева веселья. Ой, чувствуется что-то неладное. Что-то неладное. Надо быстрее идти к Рерити. Рерити, с тобой все в порядке? Конечно, в порядке. А что со мной должно случиться? Подожди, я перезвоню тебе. А так что ты зашла за мной? Мы пошли в поход. Если хочешь, с нами пойди. Походы? Ну, там грязь. Ну ладно, ради друзей я готова на все. Даже испачкаться. Ждите меня в походе. Я сейчас приду. Все хорошо, Рерити сейчас придет, девчонки. Побежите дальше. Твайлайт, если ты заметила, то мы наткнулись на какое-то яйцо. Яйцо? Странно. Какое же это яйцо? Вот так вам, пони. Это мое яйцо, только мое и мое. Продолжение в следующей серии.